Всем привет, ребята! И у нас выходит влог. Этот влог будет на природе. Желаем вам всем приятного просмотра! Слушай, а может быть пойдем искупнемся? Кстати, это очень хорошая идея. А где наш надувной круг? И вправду. Девчонки, вы не видели надувной круг? Да, кто его взял? Ну, нет, мы не видели. О, мальчики, поздравляю, походу вы его забыли дома. Ой, блин, ты ж его дома забыл. Ай-яй-яй, я пойду сбегаю, хорошо? Тут дом же у нас недалеко, вон он. Да, хорошо, давай быстрей. Ой, фух, еле донес этот круг. Я не знаю, как вы, но я беру круг и иду купаться в бассейн. Я с тобой. Ой, как кайфово. Эй, ты куда без меня побежал? Вода холодная. Бррр. И я выйду лучше. Бррр. Капец вы холодные. Что там, настолько холодная вода? Мы же приехали все покупаться. Ну, походу, мы сегодня не покупаемся. Очень холодная вода. Бар-бар-бар. Так, ладно, давайте все за стол. Марш. Да, кушать. Ух, а наконец-то мой любимый коктейльчик. Они все хорошо покушали и пошли дальше отдыхать. Я не знаю, как вы, но для меня вода никогда не холодная. Я беру свои очки для плавания и ухожу плавать. Не иди, там холодно. Пойдем лучше сегодня в бассейн. Ага. Я не хочу в бассейн. Я хочу в большой бассейн. Так что, извините, но я уже побежала. Я посмотрю, как ты плаваешь. Мне аж самому интересно стало. Давай, иди, посмотрим, как ты поплаваешь. Ой, пойду-ка я для начала поплаваю на круге. А теперь занырну под воду. Ой, какая теплая вода. Я просто в шоке. А чего они там говорили? Как ей не холодно. Пойдем быстрее, спросим у нее. Как хорошо я окунулась. Как тебе не холодно? Объясни нам. Там же холодная вода. Ну, не знаю. Мне кажется, вы просто не там плавали. Как это? Ой, где же это солнце? Я же уже хочу позагорать побыстрей. Не, ну я, конечно, все понимаю, но этого я не поняла. Почему-то в моих очках. А я загораю, я потом верну. Я тоже хотела позагорать в этом круге. Ладно, придется мне идти искать что-то другое. Привет, а что вы делаете? Ой, загораете? А как вы загораете без солнца? Солнце же не мило. Ой, вот это у тебя очки. А ты чего загораешь? Что, вы спите тут все? Ой, с кем я говорю? Ой, блин, зачем ты с меня слетели очки? О, господи, все, я больше не хочу загорать. Теперь, наконец, позагораю я. Привет. Ну, привет. Что вы тут делаете? А можешь не лезть в разговоры, пожалуйста? Понял, я уже ухожу. Слушай, они там как-то так разговаривают незаметно. Пошли подслушаем их. Чего? Пойдем, конечно. Куда идти? Блин, я в очках. Сейчас сниму их. Да, ну мы, конечно, наелись. А они все ушли. Такое себе. Я сняла очки, пойдем.
Слушай, я хотела с тобой поговорить о твоем друге. А что с ним не так? Ой, нормально все? Да, нормально, нормально. Так что с ним не так? В смысле? Что с ним не так? Я же говорю, спрашиваю. Ну, ты видел, вы вообще вместе стали не такими. Раньше ты был моим лучшим другом, а сейчас ты дружишь с ним. Дружу. Ну, мне интереснее с ним дружить. Он больше меня понимает, чем ты. Ты издеваешься надо мной? Переставай с ним дружить, а то мы больше с тобой не друзья. Я просто в шоке. Она ему еще и план действий предложила, как меня предать. Я с тобой согласна. Надо ей как-то отомстить. Пойдем к нему, она уже ушла. Привет. Привет. Что же вы все от меня сегодня хотите, девочки? А ну, иди-ка сюда. Знаешь что? Главное не ссориться. Ничего, скоро он с ним не будет дружить, так как я и моя дружба с ним важнее. Я-то дружу с ним больше на 1,5 года. А вот меня хотели. Слушай, мы подслушали с тобой, с ней, точнее, подслушали твой разговор. Это вообще как воспринимать? Она хочет, чтобы я перестал с тобой дружить. Точнее, ты со мной перестал. Во-первых, я просто не понимаю, зачем подслушивать. А во-вторых, я не перестану с тобой общаться, потому что ты мне дорог. И она постоянно так вела себя, что я каждый день хотела с ней перестать общаться. А потом появился ты. А теперь эти угрозы, да? Все, мальчики, вы не ссорьтесь. Я пойду к аксолотлям. Разберетесь тут без меня. Разберемся. Разберемся. Слушайте, нам тут все равно нечего делать. Вообще, на нас даже никто внимания не обращает. Предлагаю сложить вещи и поехать домой. План, конечно, интересный, но я больше хочу покупаться в бассейне, поплавать. Вообще, я когда в последний раз плавала? Зимой в бане ты плавала. А я вообще не плавала. Ой, извини, что тебя задела. Вставай быстрей. Не, ничего. Но есть еще одна идейка. Какая? Кстати, а где наш ноутбук? Мальчики его украли. Побежали быстрей. Все, мир, дружба, жвачка. Мир, дружба, жвачка. Давай посидим в компьютере. Давай. Главное, чтобы девчонки не узнали. Ладно, ладно, они только помирились. Пойдемте поплаваем уже. Сейчас я возьму очки. И можно идти. Можно, пожалуйста, сейчас я с очками поплаваю? Просто я так давно не плавала. Ладно, я после тебя. Ну ладно, я третий. Холодно. Ребята, собираемся и все идем домой. Уже поздно становится. Сейчас уже темнеть будет. Ну блин.